по большому счету справедливый но так как складывалась игра в принципе мы правила считать не больше то есть э, я чуть не удовлетворен концовкой, тем более, ну как концовкой, вторым таймом не совсем, но моменты у нас были, мы должны были, в принципе, мы так и договорились, что немножко в средней зоне играть, то есть выбегать быстрые контратаки, то есть у нас это получалось, моменты у нас были, но, к сожалению, не забили. И тот пенальти, который на последних минутах Юра не забил, Головачук, ну это футбол, поэтому не забили, не забили вы в первом тайме, не забили мы, это футбол, поэтому где-то шансы уравнялись, хотя считаю, что игра двух равных соперников, достойных друг друга. То есть, я еще раз говорю, я горжусь своей командой, что она прогрессирует, что она выглядит с каждым днем все лучше и лучше. Поэтому ну, хочу поздравить. У Винницы тоже хорошая команда. Ну, еще раз говорю, мы глубокий анализ делали, мы смотрели, их изучали. Так что так. Чем не удивило, не удивило? Не, ничем не удивило, потому что мы знали полностью все, мы, разбирались, разбирали по каждому футболисту у нас было достаточно информации, поэтому удивлять было нечем какие планы на сезон у него? Тернопольская. Никаких планов у нас нет особо, то есть мы новички, поэтому нам надо стать крепкими ребятами, крепкими, крепкой командой, крепким коллективом. Ну и дальше уже смотреть вперед. А там уже будем задачи ставить по ходу <coughs> сезона, посмотрим. Еще зима у нас есть, то есть посмотрим, кто у нас. Знаете, у нас аматоры, в принципе, ребята аматорские все, поэтому степень восприятия у всех разная, то есть обучаемость будем смотреть. Посмотрим. Я хочу, чтобы этот коллектив у нас остался. Там может кого-то еще 2-3 человека доберем еще зимой. Спасибо. Ну, для меня я исхожу из того, что прежде всего порядок начинается от обороны, а потом уже можно строить что-то другое. Ну я вот еще раз вам повторюсь, как тренер никогда не должен говорить. Я не знаю, я вот я не понимаю, как мы играем в обороне. И считайте, это значит моя ошибка, я не могу им донести, как, это, как играть в оборону. Ну я, не, но я другой не понимаю, как можно... Месяц назад была одна оборона, месяц, месяц прошел, у нас проходной твой. Все, Федор, да, спасибо. спасибо.